Добрый день, ребята! Очень рады вас видеть. Приветствуем вас на турнире. Приуроченном годовщине 5 мая исполнилось два года полку АЗОВ создания. Я думаю, вы знаете об этом формировании добровольческом. Это те люди, которые одним из первых пошли защищать нашу страну на восточные рубежи. И поэтому очень приятно, что вы сегодня здесь собрались. Я очень надеюсь, что победит сильнейший. Конечно же, прекрасно, когда есть олимпийский принцип «главное участие», но мы все-таки считаем, что главное – это победа. Правильно? Поэтому еще раз всех приветствую. Спасибо за участие. И хотелось бы, чтобы вы выросли сильными, здоровыми. То, к чему призывает АЗОВ – это здоровый образ жизни. И пусть победит сильнейший. Слава Украине! Героям слава! Спасибо. 아! Сегодня у нас очередная встреча с, со спортивным корпусом ЦУКАЗУ, и мы этому очень рады, потому что эти ребята заботятся о том, чтобы наше поколение росло здоровым, чтобы ценности этого поколения совпадали с ценностями всего народа, всех украинцев. И э, хотелось бы пожелать, чтобы таких инициатив было как можно больше. Хотелось бы, чтобы все школы откликались на призывы участвовать в различных спортивных соревнованиях. Ну и, конечно же, чтобы как можно было больше победителей. А победители это те, кто здоров и в чьем здоровом теле живет здоровый дух. Я я знаю, ну, сегодня в Харькове цивильный корпус Азов Харьков провел турнир, посвященный годовщине полка Азов. Э -э турнир прошел на высоком уровне. Сейчас начинается финальный матч, в котором участвует команда из города Любакин, которую, которую привез, собственно говоря, сюда я. Я откликнулся на приглашение цивильного корпуса Азов Харьков. и с радостью привез команду. Если они играют в финале. И Радуюсь, что несмотря на поток там, негативной информации, которая сейчас пытается вылить на Азов, как на пол, как, как, как на цивильный корпус, э, Азов, в том числе и мы, мы продолжаем делать свое дело, продолжаем развивать молодежь, стараться привить их к спорту, стараться пропагандировать среди здоровый образ жизни и делать так, чтобы они выросли достойными патриотами Украины.